у него там большая дистанция. Было просто. Давай, как там синий... Красный. Я знаю пароль, я вижу ориентир, я верю только в это, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир, рекою разноцветной любовь спасет мир. А, блин. Соус. Тут собаки вроде. А. Наебну. Блядь. О, наконец-таки мой батя будет наградиться. От его сына играть в правильные игры. Электрик. А, кстати, дюпать воду можно. Я сейчас помню, не помню, кто рассказывал, кто что на месте стоит. Я не помню, кто рассказывал. Сейчас. Какой-то чел, по-моему, когда гуляли, там чел, или я не помню, в санатории был или где. Сказал, что медальку дюпать может. Типа вот ты выкидываешь и понял, а я быстро на F нажимаю, ты выкидываешь и подбираешь, понял, тоже как там. А, выкидывай воду и тыкай на F, и я тоже тыкаю. Диплом электрика получен. А если я не в желтую пойду, что будет? Как Конечно. думаешь, что будет? Да Не не. желтую. Блять. А по-моему, нихуя не будет. Если брат вернется, я угорать буду. Фух. Ты где? Иди нахуй, иди нахуй, иди нахуй, иди нахуй. Лево. Блять, не дверь, наебалово. Я уже понял. Лево, дверь, наебало. Да здравствует Санкт-Петербург, это город наш. Я каждый свой новый куплет валю как никогда. Альбом он чисто мой, никому его не продам. Не думай о том, как хорошо было вчера. Меня города, представляю район, у меня есть репертуар. Никогда не просил, но всегда где-то доставал. Чем больше денег, тем больше мне нравится Москва. Но в Питере душа, в Питере семья. В Питере, братва, там знают наши имена. 0952 812. Это второй альбом, вторая глава. Не думал, не гадался, что я делал рэповал. Андеграунд это не broken протер. Это второй. Блядь. Блядь. Нет, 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 нет. Сука. Стой, блядь, водила, еблан, блядь, стой. Я, блядь, на вас в суд нахуй подам, ебучий Волга. За проезд передаем? Давай за проезд. Меня убили. Да, садись. Садись! А, привет. Не заставляй меня сосать. Ты смотри, я рад, блядь. Похуй нахуй. Иди нахуй! Нахуй, нахуй. Нахуй, нахуй. Ты слышал excuse me, блядь? Да. Он что, перед дверью стоит? Я ебу.
Серег. А где он? Гарика словил.